есть специалисты хорошие, но по линии экологического направления у нас не хватает специалистов, и с оборудованием у нас есть такие проблемы. Поэтому я согласую, договорюсь с нашим министром. Вы имеете как бы по закону имеете право быть и моим советником, и плюс быть главврачом. Поэтому я хочу, чтобы вы не просто кого-то назначили, или через кого-то начали работать, а сами были руководителем этой больницы, и чтобы вы привлекали необходимых специалистов. У нас есть возможность сейчас выделить жилье, у нас есть возможность дополнительно финансировать специалистов. Мы готовы работать с вами, содействовать во всем. Спасибо большое за оказанное доверие. Я очень рад, что вы меня позвали. Я с своей стороны приложу все возможные усилия для того, чтобы народ Чеченской Республики, да и всего Северного Кавказа был доволен уровнем медицины, который постараемся мы достигнем в нашей республике. Если не руководствоваться интересами пациентов, то врач, наверное, к этому человеку неприменим. Каждый пациент приходит сюда не с радости, у каждого человека свое горе и своя проблема. И они зачастую зацикливаются на своем и ничего другого не видят. Эту ситуацию надо понимать. То есть вникать в эту роль, чувствовать пациента и на время консультации быть адвокатом этого пациента, так скажем. По-другому специальность врача представить невозможно, иначе это не врач. Родом с Южного Дагестана. Практически не жил там, так как переехали в Баку из Дербента. Там поступил в медицинский университет, окончил его. А после окончания в Москву планировал в ординатуру. Там повезло, взяли сразу в аспирантуру, и вся сознательная жизнь прошла в Москве, так скажем. Наверное, начиная с 5-6 класса, учась в средней школе, уже было понимание, что стану врачом. В принципе, много сталкивался с людьми, которые занимаются в этой отрасли, и, наверное, это повлияло на выбор профессии и мой тоже. Для меня работа – это моя профессия и мое хобби. Я на самом деле очень люблю, не сказать, что не то, что медицину люблю, но в частности онкологию. То есть это направление, которым я сейчас занимаюсь. Во многом выбор именно онкологии был достаточно случайным. Дело в том, что до какого-то времени, до 5-го курса, у меня была полная уверенность, что я стану хирургом-гинекологом. То есть даже онкологии у меня в мыслях не было. И как-то увидел, просто в интернете увидел видео хирургических вмешательств, которые проводил Михаил Иванович Давыдов в Москве. Решил поехать, посмотреть. И после этого, увидев Михаила Ивановича, увидев его отношение к онкологии, его умение, его хирургическую сноровку, так скажем, можно сказать, я влюбился в это направление и
после этого двигался только вот в направлении онкологии. После защиты кандидатской диссертации, это было в 2004 году, я по приглашению профессора Хуберта Блюма в течение 1,5 лет, год и 4 месяца находился во Фрайбургской университетской клинике в отделении гастроэнтерологии и онкологии. Получил там достаточно, считаю, очень важный, очень весомый для меня жизненный опыт, опыт медицины, отношения медицины, как бы западноевропейский стиль отношений к пациентам. Это для меня большое значение имело. После этого я вернулся снова в онкологический центр на Каширку, но в последнее время перевелся из онкологического центра в институт педиатрии ведущим научным сотрудником, и до последнего времени работал ведущим научным сотрудником в институте педиатрии до того, как глава республики Рамзан Ахматович Кадыров меня пригласил работать в республике. Ну, понимаете, каждому человеку очень тяжело сорваться, так скажем, с насиженного места, когда все вокруг вроде организовано, и ты плывешь по течению в лодке, и ни вправо, ни влево тебя не бросает. Конечно, решение далось достаточно тяжело. Долго думал над этим. Но одним из таких вот, искренне говорю, критериев выбора моего переезда сюда, это было, это на самом деле харизма руководителя Рамзана Ахматовича. Вот, я видел его отношения и знаю по многим моим коллегам, которые работают в регионах, насколько отношение руководителя региона зависит от воли его, зависит развитие той или иной службы. И я, видя, что есть полное понимание сложности этого направления и той глобальности задачи, которая стоит перед республикой в развитии этого направления, это сыграло достаточно большую роль в выборе именно переезда сюда. Я достаточно давно знаю республику, давно знаю людей, выходцев из этой республики, дружу со многими. И по роду своей деятельности очень давно оказывал помощь, которая зависит от меня, многим из Чеченской республики, ну, в том числе и руководству. Давно была мысль переехать в Грозный, но я как-то не решался. Ну, последнее слово было за Рамзаном Ахматовичем, и он пригласил, настоятельно рекомендовал переехать. Вот я переехал, на сегодняшний день абсолютно не жалею, потому что, вы знаете, это определенный вызов. Можно приехать и работать, где созданы все условия для тебя, а другое дело создавать самому, то есть ту службу таким, как ты его видишь. Вот, за вот этот шанс, за эту возможность, конечно, я очень благодарен Рамзану Ахматовичу Кадырову, главе республики. Это определенная возможность самореализации. Я думаю, не каждому выпадает такая возможность, она мне выпала. Я надеюсь, справлюсь с этим. Я мусульманин, и там достаточно тяжело было следовать тем нормам ислама, которые вот, каждый мусульманин должен чтиться. Вот. Здесь для этого созданы все условия. Это еще одна, кстати, положительная сторона моего переезда, который я достаточно доволен тем, что именно так это произошло. Вы знаете, я и раньше приезжал в Чеченскую республику, но всегда как-то так получалось, что всегда как-то ночью, и особо времени осмотреть республику не бывало. Вот. С другой стороны, работая в онкологическом центре на Каширке, мы были головным учреждением, и нам часто приходилось выезжать в регионы, то есть помогать налаживать онкологическую службу в различных регионах страны. Вот. И есть с чем сравнивать.
Вот. И хочу вам сказать, что, конечно, для меня, человека со стороны, достаточно большим откровением было увидеть, насколько республика продвинулась вперед по сравнению с остальными регионами. То есть это большая разница. Да, для того, чтобы понимать, что создано, что сделано, немного рассказал бы о том, что было, когда вот я приехал. Была поликлиническая служба, то есть пациентам оказывались амбулаторно-поликлинические услуги, и была представлена химиотерапевтическая помощь, то есть проводили химиотерапию. Значит, ни хирургического лечения, ни диагностики, ни лучевой терапии не было. Вот. За этот год, кстати, вот на днях исполнился ровно год, как я нахожусь в республике, мы открыли хирургический корпус, он функционирует уже около 3 месяцев. За эти 3 месяца мы выполнили более 200 операций. Это те люди, которые вынуждены были бы в противном случае ездить за пределы республики, а это чревато, сопряжено с не только материальными расходами, но и затрата нервов, очереди, ожидания, определенное отношение к нашим пациентам со стороны, скажем, других клиник. Значит, удалось решить проблему хирургического лечения. На сегодняшний день хирургическое лечение в полном объеме оказывается в нашей республике. Значит, для этого, для деятельности хирургической клиники созданы, я считаю, что одни из самых лучших условий в стране. В частности, у нас интегрированная операционная ОР-1, которая по всей стране поставлена, 15 их всего. Это считается большой удачей. Дело в том, что даже там, где я работал, на Каширке, онкологическом центре, в институте Герцена, такой операционной нет. Вот. Конечно, многие специалисты, дело в том, что я приглашал людей, приглашал коллег работать, и одним из тех факторов, которые сыграли в пользу выбора приезда сюда, это было наличие вот таких условий для оперирования. Мы не только пытаемся развиваться путем приглашения специалистов к нам, но у нас практически все время 3-4 человека из онкологического диспансера находятся в ведущих учреждениях Москвы. Это Российский онкологический научный центр имени Блохина на Каширском шоссе, в институте Герцена, в институте имени Петрова. Вот. И на постоянной основе у нас на сегодняшний день учатся 6 человек в клинических ординатурах по тем специальностям, которые имеют для нас очень большое значение. И вот мы пытаемся сделать так, чтобы подготовка кадров просто требует такого времени, через года 3 у нас будет сбалансированная клиника, которую можно будет вполне сравнить с московскими клиниками, с институтом Петрова по уровню оказываемой помощи. Планов на самом деле очень много, и развиваться есть куда. Наша специальность такая, что как бы нет потолка. Направление постоянно развивается, и даже в онкологическом центре в Москве, вот в институте Герцена, постоянно приглашают зарубежных специалистов для проведения мастер-классов, лекционных материалов, чтобы развиваться, потому что стоять на месте опасно, можно отстать. Я, конечно, хотел бы завершить становление вот этой клиники. Для меня, так скажем, это такая цель. Я вот, как вам говорил, очень легко работать на готовом. То есть, вот, приехав в онкологический центр на Каширке, я видел, что есть все специалисты, есть все направления, есть сумасшедшая диагностика, великолепные хирурги. И всегда знал, что есть помощь, есть поддержка. Легко работать в таких условиях. Вот. А здесь мы создаем это заново. И для меня это очень важно, очень интересно. И мне хочется
не только оправдать доверие лиц, людей, которые поручили мне заниматься этим направлением, но для меня это большой вызов. Я хочу с этим справиться. Я уверен, что с этим справлюсь. То есть, как бы, на сегодняшний день есть такая уверенность. Я считаю, что 60-70% уже сделано, вот, и остальное на подходе. you